степень свободы, да? Вот степень свободы, вот степень свободы, вот. То есть она же еще как у нас, вращается, там, может, не будет. Очень много их степеней свободы, да? Очень много. Держи, давай. Она уже вчера. О, видно? То есть, и я, смотрите, вот так сделал, так и в 3 плоскостях. Смотрите, что получилось. То есть все. И можно с ним идти. Я с ним гуляю, разговариваю. То есть ваша задача сейчас развести, но опять в устойчивости. Ось. Не вокруг него бегать, четко встали, а он вообще возможно. Понятно?